Динозавр аллозавр. Динозавр аллозавр – это яркий представитель хищных тероподов, живший на нашей планете в юрский период, а это 155–145 миллионов лет тому назад. Дословно с греческого аллозавр переводится как «странный иной ящерик». Впервые его останки были найдены и изучены еще в 1877 году. Аллозавр был довольно крупным хищником, его большой и увесистый череп был оснащен десятками мощных острых зубов. Передвигался этот динозавр исключительно на двух задних мощных лапах. Что касается передних, то они были слабо развиты. Единственное, что было в них примечательным, так это 3 загнутых когтя. Хвост больших размеров помогал аллозавру уравновешивать довольно крупную переднюю часть и также помогал при передвижении и совершении маневров, а в обычном состоянии, возможно, он помогал аллозавру сидеть. Что касается размеров, то они могли колебаться в пределах одного вида. Так известно, что типичный представитель аллозавров был в длину до 9 метров, а в высоту до 4 метров и мог при этом весить около тонны. Но также известно, что были особи, которые могли достигать 11 метров в длину и весили при этом порядка 2 тонн. Мозг этого динозавра по своему строению и размерам очень напоминал мозг крокодила. Сам же череп был оснащен надбровными гребнями, которые, как считают ученые, могли выполнять функцию украшения, тем самым приманивая противоположный пол. Аллозавры питались исключительно пищей животного происхождения и вели хищный образ жизни. Можно с уверенностью сказать, что в свою юрскую эпоху им не было равных, и они были достаточно яркими и типичными представителями динозавровых, что не могло не отразиться на формировании образа аллозавра как такового. Именно этот вид так красочно описан в парке юрского периода С. Спилберга и в «Затерянном мире» Дойла. Аллозавры были очень прожорливы, что они с успехом компенсировали свои неразборчивости, нападая не только на любое живое существо, но и не гнушаясь падалью. По мнению исследователей, они довольно быстро разделывались со своей добычей, буквально раздирая ее на части своими многочисленными острыми зубами. При этом они могли за один присест заглотить добычу по размеру, соответствующую размерам человека. Только вылупившись из яйца, аллозавры, как истинные хищники, начинали вести свою первую охоту, и пускай вначале это были насекомые, затем птицы, добыча росла по мере того, как и подрастал сам аллозавр. Довольно интересную находку обнаружили кливлендские археологи США, которая, возможно, объясняет происхождение названия аллозавр. 44 скелета этих странных ящеров были обнаружены в одном месте. Как выяснилось позже, это древнее болото, в котором застряла добыча брахиозавр, что и привлекло хищных аллозавров всех и в одно место одновременно. Почему они не попытались покинуть место трапезы, а так и предпочли быть поглощенными болотом? Действительно, странные ящеры.